Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Сегодня у нас с вами будет расклад на тему «Стучит, гремит, на пороге стоит, двери откроет, сердце успокоит». Давайте посмотрим. Два варианта будет, две позиции. Выбирайте интуитивно, либо, как я всегда советую, посмотреть оба варианта. Зеленый таро иллюминатов и сиреневый камушек, двустороннее таро. Кому какая колода больше нравится, выбирайте, загадывайте, смотрите. Желаю всем приятного просмотра. И, конечно же, хочу всех поблагодарить за лайки, за комментарии, за подписки на мой канал. Большое вам за это спасибо. За то, что вы у меня есть, за то, что я вам нужна. Ну что ж, начнем. Зеленый камушек. Итак, думайте сейчас о себе, любимой, ни о ком и ни о чем другом больше. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Давайте посмотрим. Понимаете, да, что события ближайшего будущего. Здесь мы с вами будем рассматривать. Итак, стучит. Что стучит уже? То есть на пороге буквально, да? Какое событие? Ну, слушайте, здесь у меня показывают человека, мужчину. Я бы, наверное, даже сказала, что все-таки мужчина. Вполне возможно, что может быть даже родственником по этому раскладу, либо вашим начальником, наставником, учителем. Это человек, с которым вы взаимодействуете. И он тут к вам с предложением. Предложение таит в себе, ну не то, что таит, оно на поверхности лежит, что-то неприятное, да, какое-то неприятное для вас, печальное предложение, я бы так сказала, связанное с каким-то, может быть, нехорошими событиями, вот так вот в жизни. И это предложение, оно довольно такое, знаете, неоднозначное, запутанное. То есть нужно делать выбор, да или нет. Нужно принимать, либо не принимать, да, это предложение. И я здесь вижу, что вы все-таки не хотите принимать предложение этого человека. Учителя, наставника, начальника, может быть, вашего старшего родственника, да, в семье. Вот что-то здесь такое. Это то, что к вам стучит уже прям. Ну да, император. Император, маг, иерофант. Все самые такие значимые карты, да, означающего властного мужчину, вышли. Человек, который имеет влияние на вся и всех. Вот так. Ну вот это стучит к вам ситуация, вы от нее отказываетесь, она вам как-то, ну, неприятно, это предложение. Спросила, с чем оно все-таки связано, но связано с какими-то мужчинами. Посмотрите, 3 короля просто друг за дружкой вышли. Обалдеть. С чем предложение связано? С каким-то мужским, может быть, коллективом. Может быть, это ваши братья, не знаю, там дети.
запутанная какая-то ситуация, много в ней недосказанности, да, в этом предложении, много каких-то, много закрытости, и вас вот это вот, наверное, скорее всего, будет пугать. Вам неприятно, оно мучительно, это предложение. И вы, не говоря ни да, ни нет, да, все-таки отказываетесь, говорите нет. Либо, знаете, может быть, еще здесь не предложение, а может быть здесь как письмо от этого человека получить. Какой-то документ, неприятный для вас документ, который расставит все точки над «и», да, вот так еще. Опять же, да, людей смотрит много, но он касается мужчин, вот мужчин. Хорошо, людей смотрит много, поэтому здесь разные могут быть ситуации. Но я описала конкретно, что вот может быть. Итак, гремит, да? Дальше позиция гремит, то есть что вас будет тревожить. По-моему, уже вышла такая позиция. Ну, давайте смотреть, а что же гремит. Угу. Почему же тогда тревожит, да? Ну, гремит, да, тревожить вас будет. Смотрите, здесь новое лицо в вашей жизни появляется, мужчина с чувствами, с любовью, причем этот человек, скорее всего, вместе с вами как-то по работе, по делам будет сталкиваться. И у него явно здесь есть чувство, появится чувство. Вот знаете, как хочу, люблю, не могу, да, оторваться. Но что вас будет тревожить в этих отношениях? То, что там есть присутствие другой женщины, да, есть третье лицо. Мужчина хоть и позиционирует себя почему-то вот одиноким, но вы, видимо, узнаете, что он не совсем-то одинок. Может быть, человек, который не живет, например, со своей супругой, но еще не развелся официально, да? И это вас тогда будет тревожить. Новая любовь, новые отношения, взаимность чувств мне здесь все равно показывают, что будет он вам нравиться. Если не будете его любить, то, по крайней мере, будет вам нравиться. Ну вот тревожить вас будет ситуация того, что там какая-то дама вмешивается. Может быть, конечно, в рамках общего расклада, например, там старшая сестра, мама. Но так как вышли одной масти, больше показывает все-таки супругу. Ну, вот так вот. Смотрим дальше. На пороге стоит. Что на пороге стоит? На пороге стоит у вас поездка, и будет единственное, да, что будет выбор, куда, наверное, все-таки поехать, отдых здесь. Отдохнуть, прекрасно провести время где-то далеко, какая-то дальняя поездка, важная поездка для вас.
И решение будет принято достаточно таким, знаете, неожиданным для вас образом. И эта поездка для вас как шанс, ну, конечно, с возвращением вернуться. Это не переезд, да, в другое место жительства, это именно поездка с целью отдыха, развлечений, прекрасного времяпрепровождения, исполнения своих каких-то заветных желаний, мечтаний. И, ну, потрясающая поездка у вас тут вышла. И, скорее всего, да, ну, в другую страну, может быть. Хотя карта может показывать и попутешествовать по всему миру, да, другой город это тоже может быть. Вот так. Ну, поездка явно дальняя, солнечная, ну, может быть, в сторону солнца еще вот так, да, к югу. Ну что ж, лето приближается. Ну и, конечно же, здесь, ну, выбор, да, выбор, в какую сторону податься, куда все-таки поехать. Как-то вот довольно-таки неожиданно, спонтанно вы примете решение, куда вы поедете. А почему? В чем эффект неожиданности? Причем, знаете, как высшие силы вам укажут верный путь, да, куда вот вам поехать, отдохнуть и там потрясающе провести время. Как вы это поймете? Не знаю, через какую-то хитрость некого короля жезлов. Да, отказаться от его хитрого предложения и принять решение. Ну, вот как-то так здесь вышло. Хорошо, смотрим дальше. Дверь откроет. Какое событие дверь откроет? Борьба, переживание, волнение, упущенная возможность в этой борьбе. Вряд ли вы победите. Страхи, сомнения, переживания и нужда в защите некой дамы. Либо с этой дамой. Ну-ка, сейчас разберемся, с кем это сопротивление. Угу, да, с этой дамой наоборот. Смотрите, у вас здесь будет столкновение. Может быть и даже любовного характера, да? Вы столкнетесь с некой дамой, а может быть, не знаю, там участвуете в соревнованиях. Тогда здесь, скорее всего, победа будет не за вами. В любом случае, столкновение, которое у вас произойдет с этой дамой, от которой вы потом абстрагируетесь и перестанете с ней общаться, оно касается, ну, если не любовной темы, то каких-то ваших дел, да, какого-то ступора в делах, где нужно принимать решения. Вы сталкиваетесь с этой дамой, но, к сожалению, терпите поражение. И потом, вспоминая это столкновение, вы понимаете, почему я ей это не сказала, да, а почему я вот так я не ответила, почему я вот так вот не сделала, да, вот идет некое такое сожаление о недосказанности каких-то своих слов, либо действий, либо решений, и страхи, сомнения о том, что может наступить момент, что вы как-то будете вынуждены, да, закрыться от этой дамы. Вот здесь вот так вот. Но почему-то со страхами и сомнениями. Если любовный треугольник, тогда, да, здесь идет вынужденность, что нужно будет как-то, знаете, не то что закрыться, а закрываться от этой дамы, чтобы больше стычек не было, не попадаться там на глаза, например. Ну, вот какая-то такая ситуация. А что сердце успокоит? Давайте посмотрим. Что сердце успокоит?
подсказки покажет мне. Ну, по этому раскладу мне здесь может смотреть и замужняя женщина, которой, да, изменяет муж. Вот тут вот так вот в связи с этим, да, тут такие вот события. Ну, в путешествие вы явно поедете без него. И классно там проведете время. Торветесь, то есть по полной. Также может смотреть женщина, которая, ну, вступила, да, в интимные отношения, либо докапывается до нее. Начальник, да, женатый, ну вот, ну как-то вот, смотрите, происходит перемена. Перемена в отношениях, которые, казалось бы, для вас имеют какую-то стабильность, да. Отношения касаемо любви, конечно же, любовные, здесь мне показана карта отношений. Происходит перемена в этих отношениях. Для кого-то, конечно, это может быть перемена и в отношениях со своим ребенком, тогда мужского пола, давайте будем и так считывать эти карты, потому что людей смотрит много, да. Ну, в общем, закрываетесь вы от этих отношений, нету сил, да. Нет больше сил, я ухожу. Пусть я буду скучать, но я больше не могу. И этим ваше сердце успокаивается. Вы завершаете какие-то, казалось бы, стабильные отношения для вас. Конец. Перемена в отношениях. Ну, вот так у меня вышло. То есть с самого начала, как шла карта, да, которая говорила нам об отношениях, так она этим и закончилась, да. То есть вот с самого начала у нас тут шла какая-то ситуация, связанная с человеком, влияющим на вас, да. Ну, видимо, это если либо супруг, это еще может, да, как бы ваш супруг оказаться. Ну, вот так вот. По этому варианту у меня все. С кого-то ж карты считали. Напишите, с кого, если уже чувствуете, да, резонанс пошел. Я перехожу ко второму варианту. Сиреневый камушек. Думайте о себе, любимой, ни о ком, ни о чем другом больше. Только о себе. И давайте посмотрим. Стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Какие события произойдут в ближайшее время в вашей жизни? Итак, стучит. Что буквально стучится в вашу дверь? Да что ж такое? Снова стучится мужчина, да, очень похож на первый вариант. Посмотрите первый вариант, кто выбрал эту позицию. Там для вас, видимо, тоже будут подсказки. Тут вот так вот. Стучится в вашу жизнь некий король Пентаклей со своим предложением. Да? Предложение таит в себе хитрость, обман. Может быть, этот мужчина пытается затащить вас в любовный треугольник, если это женатый мужчина, но он вам знакомый. Да? Это человек уже не новое лицо, конечно же, в вашей жизни. Женатый мужчина. Если вы замужем, то это ваш супруг, да, который каким-то образом будет вас пытаться обмануть, да. Может быть, здесь письма, бумаги, документы проходить, которые вы прочитаете, там, я не знаю, в смс-ку, в телефоне, который говорит об обмане его, и сердце разбивается, вы как-то закрываетесь от него. Ну вот здесь либо так, но ситуация, я думаю, что уже ясна.
Гремит, давайте посмотрим, что же гремит, то есть что вас будет тревожить. Мгм. Ну, тревожить вас, скорее всего, будет шанс по работе какой-то, то, о чем мечталось, да? Вроде как хочется пойти на новую работу здесь, либо заняться каким-то новым делом, новое хобби какое-то, которое мечтаешь, но пока оно еще не реализовано, нужно предпринять, да, некие действия для того, чтобы это все произошло. Также еще по второму прочтению может быть, смотрите, ситуация, при которой вам кто-то предложит неплохое, очень даже вакантное место по работе, но вы засомневаетесь в самой себе и можете отказаться, а потом тревожиться этим событием, да, почему я отказалась. Ну вот, либо так, либо так. Так, что на пороге стоит? Давайте посмотрим. Что на пороге стоит? Какое событие на пороге стоит? Да что ты будешь делать? На пороге стоит к вам в дом, да, к вам в гости некая императрица. Приезд какой-то дамы, приезд, приход императрицы. Может быть, это... Ну-ка, секундочку. Так, мне не ответили карты. Ну, может быть, это мать, например, вашего мужа, да? Это может быть ваша мама, старшая сестра там со своим супругом тогда. Ну вот, ее приезд, он как-то вводит смут в вашу жизнь, в вашу спокойную, размеренную жизнь, так будем это называть. Так или иначе. Не хочется с ней как-то вам взаимодействовать, да, взаимодействие с этой дамой почему-то приводит вас к тому, что вы все время чувствуете себя какой-то жертвой обстоятельств. Вот здесь так. Кем бы ни приходилась вам эта женщина, не знаю, может быть, подруга какая-то, но тогда старше вас по возрасту, ну вот, хоть она тут и прибудет к вам со своими воспоминаниями, да, о неком короле, о действиях этого короля, о завершении каких-то отношений, то есть с трудностями, со своими проблемами, сложностями, связанными с другим мужчиной. Да, вот эта дама к вам прибудет. Девчат, если вдруг, да, встречаетесь, например, с женатым мужчиной, то может заявиться к вам в гости его супруга. И начнется тут, так скажем, петь вам дифирамбы о любви, об отношениях, да, которых, я хочу сказать, у них там нет. Семьи уже нет. Вот так вот. Мужчина закрыт от нее.
либо это какая-то ваша родственница. Ну вот в любом случае ее приезд к вам в дом вам будет неприятен. Ну вот как-то так. Так. Смотрим следующую позицию. Двери откроет. Двери откроет. Какое событие откроет двери? Знаете как? Мужчина, который в отношения, да, к вам придет с перемирием, но так или иначе возникнет у вас ссора, конфликт. И он уходит. Кто уйдет, задала вопрос. Вышел император. Громко хлопнув дверью, я бы даже так сказала. Прям с каким-то скандалом. То есть сначала мужчина приходит как помириться, да, но не выходит у него помириться, и он уходит, хлопнув дверью. Чей это муж? Ваш, либо чужой, да, тут уже смотрите сами по своей ситуации. Может, это человек, от которого вы что-то ждете, да, но никак не можете дождаться результатов. Какое-то терпеливое ожидание у вас тут. Может, это ваш отец, например, а может, это начальник. Такой тоже может быть. Но я бы все-таки говорила касаемо все-таки любовных отношений. Здесь ситуация показана. Ну и давайте посмотрим, чем сердце успокоится. Смотрите, в путешествие отправитесь, какое-то далекое путешествие, дальнее путешествие, да. Поедете вдвоем с некой королевой кубков. Дама очень хорошо к вам относится, вы к ней тоже. Но поедете вы к родственникам, я бы, наверное, говорила. К родственникам, может быть, даже старше вас по возрасту, еще к двум дамам, вот так вот. То есть вы вдвоем поедете еще к двоим. Либо навстречу к этим дамам, да. И туда, куда вы поедете, вы там прекрасно будете проводить время. Знаете, как успокаиваться в таком каком-то таком приятном режиме, успокоиться, пообщаться, может быть, даже, да, на берегу реки, моря, ну, то что-то такое. Вода будет присутствовать. Водоем какой-то мне показывают карты, что все это событие происходит именно там. Либо к родственницам вы поедете, да, отдохнуть. Но вот какая-то такая вышла ситуация, этим сердце у вас успокаивается. Поездкой. С одной стороны, показывает вроде как поездкой в неизвестность, либо поездкой по интуиции, да, вот так вот, по женской интуиции. Очень много женской энергетики, которая вас здесь успокаивает. Присутствие этих дам сделает свое дело, да, и вы как-то успокоитесь в связи с теми событиями, которые здесь происходят. Еще раз настоятельно, да, так скажем, даже настоятельно советую посмотреть первый вариант, кто выбрал второй, да, потому что есть некий резонанс, такое ощущение, как будто бы, как я сделала один и тот же вариант. Очень похожие варианты вышли. Для кого-то, значит, этот расклад был очень важен, раз он в таком вот у нас двойном аспекте, можно так сказать, произошел. Кому-то это важно услышать и узнать. Я же, конечно же, желаю всем счастья, всех благ. Не забывайте переходить по ссылочке внизу под видео.
в описании к этому видео, да, скорее всего, в описании к этому видео. Ну, может, еще и под видео оставлю ссылочку на расклад сейчас, через час к вечерочку на всю ночку, что было, что будет, чем дело кончится и чем сердце успокоится на канале Яндекс.Дзен. Посмотрите тоже. Я, конечно же, не прощаюсь с вами. Всегда вас жду на своих каналах. До новых встреч. Пока-пока.